Нет. Не все немцы жаждут делать штоя эклером. Штоя эклером можно делать тремя способами. Бесплатно, платно, дорого. Нам нужно было доплачивать 700 евро еще. Расстояние стоит следующих денег. Все очень четенько. Это все слишком отпугивает иностранцев. И мне ведь грустно от этого. Но и вам она может принести какие-то деньги. Всем привет из неожиданно снежного Ганновера. Я надеюсь, у вас тоже такая классная погода, как у нас сегодня. Сегодня у нас полезная информация не только для тех, кто учит немецкий, но прежде всего для всех, кто живет в Германии. Как вы видите, на дворе конец января. Что же это значит? Это значит, что пора собирать документы на декларацию о налогах. Да, Steuererklärung – это тема нашего сегодняшнего видео. А именно, зачем она вам нужна и как ее можно сделать самостоятельно, быстро и легко. Поехали! Итак, давайте начнем по порядку. Что такое вообще налоговая декларация? Налоговая декларация – это официальное заявление каждого физического лица о полученных им за определенный период времени доходах. Эта информация необходима налоговой службе для определения суммы налога. В зависимости от вашего семейного статуса, а также вашего рода деятельности, вас определят в Германии в один из 6 существующих налоговых классов. А в зависимости от класса вы будете платить тот или иной процент ваших доходов на налоги государству. Первое, что бросается в глаза из этого определения, это тот факт, что налоговая декларация нужна государству. Или даже только государству, чтобы ввести правильные подсчеты. Вдруг вы там слишком мало заплатили налогов, и вот сдадите налоговую декларацию, государство подумает, мало заплатил, надо больше, и пришлет вам счет. Такое, конечно, тоже может быть. И у нас в 2017 году тоже была такая ситуация, когда нам нужно было доплачивать 700 евро еще. Но дело в том, что проблема была не в том, что мы не доплатили налоги, да, а в том, что работодатель моего мужа совершил ошибку. И когда мы уже сдали налоговую декларацию, эту ошибку нельзя было изменить, потому что вся документация по прошлому году уже закрыто. Если вам интересно знать, что это была за ошибка и как и вам тоже можно проследить, да, за документами вашего работодателя, пишите в комментариях, я тогда сделаю еще одно видео на эту тему. А мы с вами идем дальше. Все живущие и работающие в Германии люди понимают, что заполнить налоговую декларацию в Германии на немецком самому крайне время и энергозатратно, потому что там очень много разных символов, обозначающих определенную терминологию из очень специфической сферы. То есть каждый термин вам нужно будет сидеть и гуглить, что же он значит. Это все слишком отпугивает иностранцев. Даже вам больше скажу, немцев тоже. Не все немцы жаждут делать штоя эклером. Так вот, многие иностранцы пользуются этой возможностью оттянуть время сдачи штоя эклерung, чтобы якобы сэкономить себе время и силы. Но дело в том, что этим самым наши умненькие ребята, которые так поступают, упускают множество возможностей. Потому что налоговая декларация хоть и нужна официально государству, но и вам она может принести какие-то деньги. Как это может произойти? Если вы заплатили в течение 1 года слишком много налогов, то вам их государство вернет. А как вы можете заплатить слишком много налогов, если все очень прецизно, все очень четенько в немецкой бюрократии? Как такое может быть? Дело в том, что если у вас есть расходы определенного рода, связанные с вашей работой, на которой вы работаете в Германии, или с вашей учебой, для которой вы приехали в Германию, если у вас есть такого рода расходы, то вы можете эти расходы вычесть из ваших доходов. Допустим, вы заработали 30 тысяч в год. 5 из них вы потратили на определенные вещи, которые вам необходимы для работы или для учебы. Из этих 30 тысяч грязных денег, этого бруту, вам должны вычесть 5 тысяч, останется 25. Из 25 вы должны платить ваш налог. Но за весь год вы заплатили с 30 тысяч ваш налог. То есть из этих 5 тысяч, которые остались чистенькими, да, вы не должны были платить налог, потому что это те самые расходы, которые вы можете вычесть из ваших доходов. Поэтому государство, когда узнает, что у вас были такие расходы и что вы заплатили слишком много, оно вернет вам те налоги, которые вы заплатили за эти чистые 5000 евро.
Давайте с вами разберемся, что может входить в эти самые расходы, необходимые для вашей учебы, для вашей работы. Это может быть Arbeitszimmer. Если у вас в квартире есть дополнительная комната, где вы работаете или откуда вы учитесь. Сейчас мы вообще все работаем, многие работаем из дома, да? Но это, конечно, должна быть именно комната. Если это ваш Wohnzimmer, ваша гостиная, то это не совсем подойдет. Но если вдруг у вас есть третья комната отдельная, как свой домашний офис, то эту комнату вы можете включить в ваши расходы. То есть вам нужно посчитать, какой метраж у этой комнаты, сколько вы примерно тратите в год за отопление этой комнаты и за Miete, за съем этой комнаты. И вы включаете эти расходы в ваши расходы для вашей работы или для вашей учебы. Если вам для работы или для учебы необходима какая-нибудь техника, например, мне для моей работы преподавателя нужна камера, для того, чтобы я могла записывать определенные курсы. Расходы на эту камеру, включая звук, свет, память, да, флешка и так далее, я могу включить в мой Steuererklärung, потому что это расходы на мою работу. В том числе я могу включить Arbeitskleidung, ну, у меня нет рабочей одежды, но, допустим, если бы я работала на каком-то другом предприятии, где мне нужна была бы рабочая одежда, я ее же тоже могу включить в Steuererklärung. Если я студент, и мне для написания магистерской работы нужен был новый компьютер, то я включаю сумму моего нового компьютера в мою декларацию о налогах, прилагая, понятное дело, все Quittungen, все чеки. Давайте рассмотрим, какие расходы мы можем включить в нашу декларацию о налогах. Вид номер 1. Это Fahrtkosten zur Arbeit. Транспортные расходы на работу. Здесь не имеется в виду, сколько денег вы потратили на трамвай, автобус и так далее. Здесь речь идет об Entfernungspauschale. Это фиксированная надбавка за расстояние. Расстояние стоит следующих денег. 1 километр 30 евроцентов. То есть вам нужно будет в налоговой декларации указать, сколько дней в неделю вы ездили на работу или на учебу, сколько дней в году вы болели, сколько дней в году у вас был отпуск, потому что, конечно, в эти дни не считается, да? И в конце у вас будет примерная сумма, да, сколько километров вы проехали, да, за год на работу. И за каждый километр вам засчитывается 30 центов. Вид расходов номер 2 – это Bewerbungskosten и Kontoführungsgebühren. Bewerbungskosten – это такие расходы, которые у вас возникают, когда вы подаетесь на работу или на учебу. Например, вы вынуждены отправить документы в форме письма. Это письмо вы страхуете и отправляете его срочным письмом, да, за это можно заплатить приличную сумму. Или вам нужно было распечатать много страниц для того, чтобы податься, и вы потратили на это приличную сумму, да, то есть все это вы можете включить в эти расходы. В лучшем случае, конечно, следует сохранять все чеки. В этой же графе у нас были Kontoführungsgebühren, это плата за управление счетом в банке. Вид номер 3. Fortbildungskosten – затраты на ваше обучение. Если вам для вашей работы или для вашей учебы нужны были определенные курсы, опять же, если вам они нужны были для работы, такое не всегда работает, не любые курсы. Если вы работаете программистом и прошли курсы пения, то, конечно же, вы их не включите, да, в свою декларацию о налогах. Но если вы работаете тем же программистом, и вам необходим немецкий для вашей работы, и работодатель подтверждает, что вам нужен немецкий, то вполне возможно, вы сможете включить его в декларацию о налогах. Это не всегда работает, потому что не во всех фирмах нужен реально немецкий, особенно если вы программист. Но, может быть, и для вашей специальности он нужен. Уточните у вашего работодателя, не может ли он сделать для вас такой документ, который будет подтверждать необходимость вашего изучения немецкого. Если такой документ сделать возможно, то вполне возможно вы сможете включить ваши расходы на те же курсы немецкого в декларацию о налогах. Мне, как преподавателю, например, было бы намного легче включить в мою декларацию о налогах какой-нибудь курс об образовании взрослых. Или что-то в этом роде, что меня профессионально продвигает дальше. Четвертый вид расхода – это Kosten anlässlich einer beruflichen Auswärtstätigkeit. Zum Beispiel Fahrtkosten, Verpflegungspauschalen, Übernachtungskosten. Да, это затраты на внешнюю профессиональную деятельность. Auswärtstätigkeit, внешняя профессиональная деятельность, это профессиональная деятельность, которая происходит за пределами вашей основной профессиональной деятельности. То есть, например, если у вас есть какие-нибудь Dienstreisen, как это по-русски? Командировка.
командировка. Например, вам нужно уехать в командировку. Вы не просто едете отдыхать, не едете посещать вашу семью, и речь не идет о вашем втором доме, потому что есть еще такое понятие, как doppelte Haushaltsführung, двойное домохозяйство, да, то есть когда вы живете на 2 квартиры. Если речь идет не об этом, а именно о командировке, то командировка будет считаться внешней рабочей деятельностью, внешней профессиональной деятельностью. Так вот, затраты на эту самую внешнюю профессиональную деятельность, такие как расходы на дорогу, при этом вы еще питаетесь и проживаете там где-то. Допустим, вы снимаете отель. Если ваша фирма вам за это уже не вернула деньги, если только в этом случае, то вы можете включить эти расходы в вашу декларацию о налогах. 5. Kosten für häusliches Arbeitszimmer. Затраты на домашний офис. Как я уже сказала, все, что у вас уходит на содержание вашего домашнего офиса, это Miete, съем, Heizung, отопление. Даже если вы в этой комнате делаете ремонт или покупаете мебель сюда, это все вы можете назвать Kosten für häusliches Arbeitszimmer в вашей декларации о налогах. 6. вещь. Kosten im Rahmen einer doppelten Haushaltsführung. Как я уже упомянула ранее, это затраты на двойное домохозяйство. То есть, когда у вас, допустим, 2 квартиры в городе, в котором вы живете, и в городе, в котором вы работаете. В таком случае ваши затраты на 2 дома или на 2 квартиры вы можете включить в декларацию о налогах. 7. вещь. Kosten für Kauf von beruflichen Arbeitsmitteln. Затраты на приобретение профессионального рабочего оборудования. Как я уже тоже упоминала, приводила пример. Мое рабочее оборудование, допустим, это мой компьютер и камера. Плюс там, конечно, микрофон, свет и так далее. Свет, которого до сих пор нет. Но будет со временем. Так вот, мне это оборудование необходимо для моей работы, поэтому если я покупаю новое оборудование, то я включаю его в мою Steuererklärung, потому что оно мне необходимо для работы. Эта же графа касается и студентов. Если вам как студенту необходим, допустим, принтер, вы не ходите распечатывать в универ, вы хотите распечатывать у себя дома. При этом вы покупаете не только принтер, но еще и Druckerpatronen, да, эти краска для принтера, бумагу. Все это вы можете включить в вашу Steuererklärung. 8. Reinigungskosten für typische Arbeitskleidung или Berufskleidung. Затраты на чистку типичной рабочей одежды. Если вдруг у вас есть рабочая одежда, и вы ее сдаете в химчистку за денежку, то эту денежку вы можете включить в ваши расходы. 9. Umzugskosten bei beruflich veranlasstem Umzug. Расходы на переезд в случае переезда по работе. Если вы переехали из Ганновера во Франкфурт по работе, то какую-то сумму за переезд вы, допустим, нанимали там вашу машину, чтобы перевезти мебель, да, и так далее. Если вдруг из-за работы вам нужно было переехать, то сумму, которую вы потратили на переезд, вы можете включить в налоговую декларацию. 10. Unfallkosten. Затраты на несчастные случаи. Für Unfälle auf dem Arbeitsweg oder bei einer beruflichen Auswärtstätigkeit. Если вдруг произошел какой-то несчастный случай по дороге на работу или во время работы вот в командировке, например, или там, где не на первом вашем месте, да, вот это вот самая Auswärtstätigkeit, о которой мы немножко раньше говорили. Если вдруг произошел какой-то несчастный случай, и у вас были на него затраты, то и их вы можете включить в декларацию. И последнее, 11. Sonstige Kosten, прочие расходы. Что в них входит? Такие вещи, как Reparaturkosten für berufliche Arbeitsmittel, Kosten wegen Berufskrankheit. Расходы на ремонт рабочего оборудования или расходы из-за профессионального заболевания. Здесь имеется в виду именно какое-то заболевание, которое вы, не дай бог, да, могли получить во время работы. Помимо этого, в декларацию вы также можете включить, это не связано с работой, это другой вид расходов, это благотворительность. Если вдруг вы перечисляли деньги, жертвовали деньги, да, каким-то благотворительным фондом или не только благотворительным фондом, куда угодно, куда вы могли пожертвовать деньги официально, то в конце года или в начале следующего года вы обычно должны получить письмо или какой-то email с указанием суммы, которую вы пожертвовали за год. Если вы там много раз жертвовали, да, то все сумма сумм, которые вы пожертвовали. И вот
Этот вот документ вы прилагаете к вашей декларации. Да, вы можете перенести эту сумму в ваши расходы и приложить документ как доказательство к вашей декларации. Помимо этого в декларации еще можно указать как в качестве расходов интернет-костен, телефон-костен. Да, если вам нужно звонить, если вам нужно пользоваться интернетом для работы, то это все мы тоже можем включить в декларацию о налогах. Итак, теперь мы знаем, сколько всяких деталей мы можем включить в нашу Steuererklärung и разбогатеть. Нет. На этом вы не разбогатеете, но вы сможете, возможно, вернуть какую-то сумму из заплаченных вами налогов. В общем, много я уже назвала фактов, зачем вам нужно делать Steuererklärung. Давайте посмотрим, где его можно сделать. Steuererklärung можно сделать тремя способами. Бесплатно, платно, дорого. Бесплатно. Можно бесплатно сделать на сайте, официальном сайте налоговой Elster. Давайте мы посмотрим на этот сайт. Elster. Вот он, официальный сайт Elster, Startseite. Здесь вы можете сделать ваш Steuererklärung совершенно бесплатно. Но немножко время затратно. Скажем так, здесь можно сделать Steuererklärung точно так же, как делали ее раньше на бумаге со всей этой страшной терминологией, только онлайн. Я делала мой и впоследствии наш Steuererklärung на другом сайте. Это не реклама, ребят. У меня слишком мало подписчиков для этого. Я просто делюсь моим открытием. Я делала Steuererklärung свой на вот этом сайте Wundertax für Studierende. Но на самом деле это не только для студентов сейчас. Я делала на этом сайте Steuererklärung с 2016 года. Как вы видите, в 2017 году мне реально вернули эту сумму, потому что я переплатила ее на работе, будучи студентом. Вот здесь мы получили даже больше. Что здесь реально очень хорошо, это то, что здесь нет сложной лексики. То есть здесь нет таких слов, от которых вы просто будете шарахаться и думать, никогда в жизни не буду делать то, что я Steuererklärung. Или не буду делать сам. Кстати, это второй вариант подачи на Steuererklärung. Платный. Первый был бесплатный из Elster, да? А теперь платный, но он легкий. Для сравнения, мой муж в прошлом году потратил 1 час на то, чтобы занести все свои данные туда. В позапрошлом он делал с Elster и потратил несколько дней. Поэтому смотрите сами. Помимо этого сайта еще есть, конечно, много других сайтов. Например, вот я недавно нашла Taxfix. Hol dir von der Steuer zurück, was dir zusteht. Верни себе из своих налогов то, на что у тебя есть право. Да, и тут такая рекламочка, 1027 евро. Im Schnitt. Говорят, что в среднем 1027 евро люди себе обратно возвращают. Хорошая сумма. Что еще очень прикольно в этих сайтах, что когда вы заполните все возможные детали, то у вас будет примерный прогноз, сколько денег вам вернут или сколько денег вам придется заплатить обратно. И дело в том, что вы увидите этот прогноз до того, как заплатите. На Taxfix написано, вот, например, что если вы получите 50 евро обратно или не получите ничего, то налоговая декларация с этим сайтом для вас будет бесплатна. Если вы получите больше, чем 50 евро, 51, например, то налоговая декларация вам обойдется в 35 евро. На Wundertax сделать декларацию будет обходиться тоже что-то в этом роде, 35-36 евро. Можно взять налоговую декларацию сразу на 3 года, и тогда это будет на Wundertax стоить там чуть больше 100, по-моему, евро. Третий же есть еще способ подать налоговую декларацию. Дорогой. И третий способ сдать свою налоговую декларацию, это, конечно же, обратиться к налоговому консультанту. Если вы, конечно, совсем не разбираетесь в этих сайтах в интернете странных, да, хотя, опять же, они очень, как по мне, удобно сделаны, то, возможно, вам все-таки следует обратиться к консультанту. Смотрите, что, да, какой вариант для вас выгоднее и удобнее. Ребят, у меня к вам вопрос серьезный. Я заметила, что многие из вас смотрят мой канал и ни в какую не подписываются на него. И мне ведь грустно от этого, потому что я-то вкладываю столько сил, столько любви в мои видео. Поэтому давайте мы с вами возьмем и исправим эту грустную ситуацию и подпишемся все вместе на мой канал.
Ребят, спасибо, что досмотрели это видео до конца. Хорошей вам недели. Увидимся совсем скоро. Подписывайтесь, ставьте колокольчик, лайк и все остальное.